Привет, друзья, с вами я, Мистер Эндер, и сегодня у нас 5-я серия моих безумнейших челленджей. И впервые я придумал один челлендж, да, который заключается в том, что мы должны бегать за игроком все время, тиранусь, что игра, да, и не отпускать его ни на шаг. Сейчас я выберу игрока, который, за каким я буду бегать, я уже, ребятки, выбрал. Ну, я, конечно, выберу того, кто очень сильно похож, ну, цвет такой выразительный, ты вот что ты делаешь? И я упала, ребятки, конечно, я же болею, да, поэтому, ладно, но я запомнил своего игрока, поэтому я его найду. Ну, это такой фиолетовый разноцветным, но если вы не поняли, так, значит, давайте сейчас его будем искать. Нет, это не ты, я должен тебя найти. Если он ниже упал, то это будет очень-очень глупо, так, девочка. Вот за какой-то девочкой, так, это не он, явно он не упал, он бы уже умер, хотя, как он умер-то? Так, ну там еще много достаточно людей, вот он, вот, он только что упал. Так, я, конечно, мне надо следовать за ним. Вот он, ребятки. Мне надо его обязательно подрезать. Это как бы у нас дуэль с ним. Так, что ты делаешь такое? Оп, оп, оп. Вот видите, я ему немного испортил жизнь. Так, теперь тут вот так вот. Вот так вот. Ах ты ж собака какая. Он меня тоже подрезать решил. Так, ну ладно. На этом мы не подписывались, но все же. Так. И где он? Мне бы сейчас отвернуться и посмотреть, где он. То что я бы очень хотел посмотреть, и как он там. Так, разворачиваемся. Он умер? Ребята, он умер. Так, ну, умер-то это хорошо, но... О, тут, кстати, еще эта дорожка. Так, ну, может быть, мы не выиграем, но хотя бы вероятность 0,1%, но все же она есть. Ну, не забывайте, что у нас еще есть дополнительные прыжки, которые я еще не использовал. И вот сейчас надо было использовать, ребята. Так, вот так вот, вот так вот. Очень все напряжено, конечно. 6 человек осталось из 24. Но все же, если я выиграю, давайте, топ-5 это уже для нас победа. Вот, кстати, тут хорошее местечко. Но все же, топ-5 это уже для нас победа с вами, ребят. Давайте, топ-5. Если вы хотите, чтобы было топ-5, то не забывайте ставить ваши лайки. Лайки мне помогут. Но все же, я все-таки умер. Давай. Нет. Но топ-6 я, конечно же, выполнил, да. Но вот если бы он не умер, этот игрок, Вот он! Ребята, он меня преследует. Ну, все же, так, все, я тебя запомнил, с 12 игроками ты будешь легче. Так, смотри, ты только не... Так, все, где он? Вот он. Кстати, вот он. Так, значит, все, я за ним следую. Он уже упал? Он уже упал, что ли? Ты ненормальный, скажи мне, как ты мог так упасть? Так, ну ты упадешь за нас, смотри. Вот так вот, раз. Смотри-ка, оп. А вот тут вот так два. Все, упал? Ну, упал, конечно же. Так, где он? Подождите. Он упал. Да, он упал. Так, ага, ну видите, челюсть немного упал. Привет. Он меня уже проклял, наверное. Но все же так. Значит, у нас с ним очень большая дуэль. Так, он все же там, но главное, чтобы мне не напортачить. Вот что он делает. Все равно догоню. Иди сюда. Так вот. Ну, это зря было, конечно, я был прыжок использовал. Хотя мне не нравится, что на хайпикселе их 12. Ой, то есть 6. Ой, 5. Ну, я почти угадал, знаете, 6, 5, 2. Так, ну чё, сейчас ты у меня свалишься. А, там уже типа конец. А, нет, там еще один слой. Но там он очень продравленный. Свалился наша птичка. Так вот, ну что, полетаем? Ух, вы видели это? Это было на волоске от смерти. Так, главное, что я первым не умер. Ну, в смысле, он должен умереть первым, а не я. Ну что, поиграем, хотя это было очень даже зря. Потому что я-то играть не умею, особенно в Тинтиран, да. Хотя я выжил, это было очень странно, но я как-то выжил. Так, в принципе, девочка, давай, мы возьмем на него вверх. Так, иди сюда. Опа. Да как ты меня... Да! Он упал же? Ну да, он упал. Парень, нет! Зачем же ты так со мной? Блин, ну все же, мы выполнили свой челлендж. Давайте сейчас еще раз, пока он там не ремнул никуда. Я от него не отстану. Все. Вот он, ребята! Вы же понимаете? Привет, ты меня помнишь? Я, наверное, ты мне уже в честь добавил, но все же. Да, это он. Давайте запомним у них. Да стой же ты. А, ну проще так. Дехоль. Да хоп. Привет! Запомнишь ты меня когда-нибудь? Из-за меня ты всегда проигрываешь до... давайте напишем привет. Привет. Да стой ты! Привет. Давай, привет. Привет. А? Поска. Это я
А, он поляка? Все, он зарофлит, потому что он уже бомбит от моего, да. Но все же ты еще не такое видел. Так, значит, где же этот бомж теперь наш? Я его немного потерял. Ну как же я его потерял, конечно. Он же здесь так. Очень много сейчас потеряно, потому что начало все еще не освоились, но все же он мой. Ребята, расступитесь. Моя принцесска. Ой, упал, как жаль. Так, сразу прыгаем туда, не даем себя уронить. Так, тут у нас аккуратненько проходим. Тут у нас вот такой вот поворотик. Тут у нас небольшая предпрыжечка. Так, ну и что ты там попрыгала, наша принцесса? Ну, упал, как же жалко. Так, ну, в этот раз-то он не из-за меня упал, но все же. Постараемся, что из-за меня. Ты не уйдешь от меня, поляка. Привет. Опа, меня хотели подрезать, но это было зря. Так, поляка, ну ты чё, а? Поляка наш. Так, все, да тебе не уйти наш. Так, ну, в принципе, там еще один слой, но все же так. Ну чё, да тебе все уже. Тебе крантыть. Но это было немного не то. А, ну ты все равно туда упал, так что молодец. Так, главное, чтобы сейчас я не зафейлился. Пожалуйста. Пожалуйста, Всевышний Майнкрафта, не зафейли меня или как это. Ну, я не знаю, я не спец по словосочетаниям, поэтому не видите. Так, ну, ха-ха, выиграл. Да, ну вот такая вот каточка, надеюсь, вам она понравилась. Давайте сейчас еще, я хочу просто с ним всегда играть и бесить им, около него все бегать. Вот он. Привет, Найс, привет. Все, давайте напишем. Привет, бомж. Бомж. Привет, бомж. Ха-ха-ха. Привет, бомж. Ну, надеюсь, опа. А, нет, это не он. Это я думал, он такой пишет. Опа, запалился. Так. Что у нас тут? Ну, давай последнюю карточку сыграем. Так. Ты сейчас смотришь. Ну, ребятки, извините, но мне сейчас уже не получится сыграть. Мне уже надо срочно уходить. Но надеюсь, вам понравился такой видеоролик. Всем удачи и всем пока.